Друзья, доброго времени суток, моя распаковочка с Валберса. Приобрел себе мешок для пылесборника, который был в комплекте, он слабоватый, и это выглядит качественно. Друзья, сейчас начну им пользоваться, обязательно расскажу, где минусы, где плюсы. Ждите, подписывайтесь на мой канал. Друзья, кому интересен этот бренд Керхер, подписывайтесь на мой канал, выбирайте мои плейлисты. Артикул на данный мешок будет закреплен в комментариях. Спасибо вам за внимание. Выглядит очень качественно, плотная ткань, эта штучка, которая резиновая, хорошо тоже видно, что буду пользоваться, обязательно вам расскажу. Он очень большой, у меня 42 литра получается емкость его, это 24. Вот какая-то тракторная молния, то я даже в ателье носил новую, чтобы перешили молнию. Они поставили маленькую, все, пыль попал, и все, он больше не открывается. Будем смотреть на это. Так он очень большой, вот ручка есть, чтобы мусор пойдешь выносить, вынести, потому что он сейчас нужен, без него как без